Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал. Это я, Чола Пакоаня из Филиппин. Итак, давайте продолжим нашу историю любви о том, как мы вместе преодолевали жизненные трудности. Но прежде чем мы продолжим, и если вы новичок на моем канале, пожалуйста, не забудьте подписаться и нажать на колокольник, чтобы быть в курсе моего следующего видео. Ну, вы готовы? Поехали! Итак, после того, как я ответила своему парню, и мы официально стали парой после недели встреч в Баду. И мы были далеко друг от друга в течение 18 месяцев, прежде чем встретились лично. И от я настолько начались отношения. И мой парень уже планировал, что хочет навестить меня на Филиппинах. Но в этот раз я, кажется, не очень в это верила. Ну, потому что другие иностранцы использовали это слово. Они говорили мне раньше, что хотят побывать на Филиппинах. Но на деле они исчезали спустя день нашего разговора. И когда мне исполнилось 19 лет, муж сестры спросил меня, какой подарок я хочу получить. И, конечно, я стеснялась сказать, что я хочу. Но он знал, что в это время у меня не было своего телефона. Поэтому он подарил мне деньги на новый телефон. И кроме того, мой парень тоже сделал мне подарок, отправив деньги на покупку. Хотя я и сказала своему парню, что в этом нет необходимости. Потому что в это время мы не очень хорошо знали друг друга. Но он тоже охотно хотел сделать подарок. Но у меня нет другого выбора. Шутка. Чтобы мы могли поговорить в любое время, когда у меня появится собственный телефон. И моя старшая сестра была со мной, когда мы покупали новый телефон. И муж сестры из Новой Зеландии, да и он тоже иностранец. И они познакомились с моей старшей сестрой в Facebook. И он тоже навещал нас на Филиппинах и несколько раз уже. И да это было задолго до пандемии. Он женился на моей сестре, и они тоже долгое время были в отношениях на расстоянии. И да, он очень добрый и помогает нашей семье и внимателен. И да, я вдохновилась ими как парой. Итак, проблемы, с которыми мы столкнулись с моим парнем, когда у нас были отношения на расстоянии, заключались в том, что во время видеозвонка сигнал был очень слабым, а иногда видео был очень размытым, особенно когда надвигался шторм. И сколько дней пройдет, прежде чем сигнал снова станет нормальным. И вот почему я всегда выхожу посидеть за пределы нашего дома. И иногда поднимаю свой телефон на крышу в поисках сигнала. Как это? Где сигнал? Как это? Потому что да, всегда исчезала. И да, потому что он очень медленный. И иногда у меня портится настроение, поэтому мой парень всегда подбадривает меня и делает счастливой. Например, он танцует, когда мы разговариваем по видеосвязи. Или присылает мне видео, где он добавно двигается. И да, это заставляет меня смеяться. А иногда я просто сдерживаюсь, чтобы не рассмеяться. И мой парень никогда не был капризным, потому что когда он капризничает, отношения кажутся несбалансированными. Капризничать должна только женщина. Я знаю, мальчикам это тяжело. Но вы знаете, что девушки сумасшедшие. Шутка. Но поэтому я всегда ценю своего парня, потому что он всегда справляется со своими настроениями. Потому что когда мы оба в плохом настроении, отношения на самом деле не сложатся. Если вы оба будете в стрессе и потеряете равновесие. Так что я рада тоже, что мой парень всегда поддерживает
равновесие в наших отношениях. Потому что да, я филиппинка. Да, просто шучу. Но, конечно, всегда нужно извиняться перед тем, кто виноват. Но я всегда испытывала жалость к своему парню, потому что иногда даже это моя вина, он все равно изменяется. Вот почему я так благодарна, что у меня терпеливый парень. И да, всегда благодарна, потому что я молилась за него, чтобы у него было это отношение. Его ответ на мою молитву. И да, он был дан для меня. Тем более, что у него раньше никогда не было девушки. И еще одна проблема – разница во времени. У нас разница во время на 5 часов. Хотя я знаю, что это утомительно, но он всегда заставляет меня чувствовать, что я не устаю. Потому что мы не всегда бегаем, не занимаемся каким-то делами или чем-то еще, чтобы устать. Но шучу. Ну, например, в выходные мы разговариваем друг с другом совсем недолго. Например, когда на Филиппинах для меня наступает 12 часов, для него в России уже 7 часов утра. И он тратит час на то, чтобы поговорить, прежде чем отправиться на работу. Потому что у него работа начинается в 8 утра. Так что мне снова нужно ждать его до обеда. А во время обеда он тоже болтал со мной, и мы разговаривали всего час. Но иногда не так много, когда он был очень занят. Так что я просто сидела дома и ждала. И да, это очень долго. Шутка. Но потому что пандемия все еще продолжалась в это время, когда наши занятия были только онлайн. И да, я даже иногда уставала ждать. Но я всегда понимала, потому что у меня не было выбора. Просто шучу. А после работы он быстро шел домой и разговаривал со мной. И у нас было всего 3 часа на разговор или видеозвонок вечером, потому что мне нужно было ложиться спать в 12 часов ночи, как мы договаривались, потому что у меня уже есть свой телефон, так что я могу лечь спать раньше. И в это время, как на Филиппинах, пора ложиться спать, в России все еще вечер. Например, я ложусь спать в полночь, а здесь еще 7 часов вечера. Так что он проводит время только за игрой на компьютере или просмотром телевизора. Но по выходным у нас много времени для разговоров. Но мне все равно нужно ждать до 12 часов дня. Если я буду на Филиппинах, то мы сможем вести видеосвязь до вечера, пока хватает интернета. Как я уже сказала, я использовала платный Wi-Fi, примерно 10 песо для доступа в интернет на 3 часа. Но потом я купила сим-карту с безлимитным интернетом, примерно за 500 песо в месяц. Это на тот момент как 750 рублей. И, конечно, трудности тоже. Это всегда беспокойство, которое вы испытываете друг от друга, потому что вы находитесь далеко друг от друга. И затем, когда Филиппины открыли границы для въезда из других стран, и мы, наконец, могли бы встретиться, внезапно у нас возникло много других проблем. И если вы хотите это знать, какие это трудности, прежде чем я встретилась со своим парнем лично, что же, давайте продолжим в моем следующем видео. И если вам понравилось это видео, и, пожалуйста, не забудьте поставить лайк и поделиться. И спасибо вам за ваше внимание и прослушивание нашей истории. И да, если вы хотите быть в курсе моего следующего видео, пожалуйста, не забудьте подписаться еще раз и нажать на колокольник. И спасибо за просмотр, и пока-пока, друзья.